Народный депутат Ивченко от Батьківщини еще раз пояснил нам всем, как мы маємо себя вести и кто должен защищать Украину. Итак, депутат Верховной Рады от партии Юлии Тимошенко Владимир Ивченко утверждает, что государство вправе отказать тем, кто не хочет исполнять гражданский долг. Поэтому он пригрозил суровым наказанием и заявил, что политическое руководство предлагает следующее если ты не хочешь выполнять свой гражданский долг, то есть защищать родину. И если ты не стоишь на военном учете, то государство может отказать тебе в услугах. Например, ты не будешь получать поддержку государства, и твои дети не смогут поступить в ВУЗ. А на замечание журналиста о том, что такой отказ является неконституционным, Нардеп отмахнулся и сказал, что согласно главному документу страны, мужчины обязаны защищать свое государство, то есть депутатов, министров и прочих чиновников. Потому что государство – это политическая организация господствующего класса страны во главе с правительством и его органами. При этом Украину Ивченко сравнил с Израилем, где все его граждане состоят на военном учете. Вот такие вот дела. Мне интересно. А ви чому не згадуєте про те, що маєте захищати інтереси громадян? Чому ви не захищаєте наші свободи? Ви ж маєте це робити. Чому ви не виконуєте свої обов'язки? Чому ми маємо захищати ваші сраки, вибачте, і ваші статки? Ну, з якого дива ви поясніть? А ви будете сидіти і нам розказувати, що робити? А ви що сидите? Чого ви повозили дітей своїх? Чого ви не воюєте? Чого ваші близькі рідні не воюють? Ваші друзі не воюють. Всі, хто біля вас ніхто не воює, ви тільки збагачуєтесь. Класна історія. Чуєш, така однобока якась виходить. Ми всім винні, а ви такі собі пушисті і будете розказувати нам, як себе вести. Це неправильно.